Банда Донецких. И молдаванка. Димон пчелка. Он с утра проснулся, похавать, короче, насуетел. Вчера то, что не доели. Вот, и кофеечек. Насуетил кофеечек. Тут с магазин работает. А у нас уже кофе есть. Оля говорит, что ночью бахали. Ты слышал об этом? Вообще не слышал ничего. Это тогда, когда я, на Академ прилетел, я не проснулся. Хотя все рассказывают, что, блин, там такое было, такое было. Я пропустил. Да да, да. Не, я проснулся, так на Академ прилетел. Не спал. Ну нахер. Отец. И видео, я хочу пиццелить сбир на Бомбосховище вместе Павла Горат. Оператор Оля, чтобы в головы не влезло. Все, я готов. Доброе утро. Реалити нашей жизни. Скажи, Бодя, всем, как ты всех любишь, обнимаешь? Я обожаю всех. Хорошего всем дня или ночи. Такой, кстати, сейчас столько контента будет за сегодня. Дима... Да, блин. Утро у нас не очень началось. Хорошо я додумался с собой взять. В покровске, на семье. Сейчас попьем кофе. И с колесом у нас все-таки беда. Придется наш привезли. уже ну, да. приехали, на разведку. Я, я -то -то на разведку приехала. Вопр... Да, так, рынок тут и... всегда, блин, такое ощущение, что войны нету, блин, всегда такая фигня была. А, да, да, тут машиной днем не станешь. А слышал, вторник, тем более. Тут обычно на выходных, тут обычно на выходных такое. А мне в пайке комфортно. Может, я просто не хочу светить всем своим накачанным бицепсом. Кто это знает? Я их скрываю, чтобы все думали, что я додик и дрыщ. А я тут, Накачанный типок. Да. Айронмен, блядь. В амбулаторію. це міська тут лікарня. У нас тут знайомі працюють. Зараз тут будемо видавати лікарям гігієну і, мабуть, пацієнтам. Ну, зараз дізнаємось. І потім поїдемо далі в сторону Курахово, Максимільянівки, і будемо там ще видавати і горівнички доставляти там будемо. Я думала, ви Самое главное, что цивилизованно, без драк. Мы можем еще да? Фото, а потом подходит. Просто Я тебя, видел вижу нормально. Вообще вас покажут по ТВ. Шучу. Пошли, а что, тут больница труба вообще, да? Что, что я так прошелся? И боли, и боли. А? Дри Дри а? я знаю, да. я знаю. Корм для котов нужен? Корм для котов нужен здесь? Да, да, ты, ты что? У можешь... да. моя... Она из, Она из, Она из, Она из и Собачки а. можно. Здесь для котов много, давай все для котов. Много котов у вас? Тут два баула. Селидовская больница. Сейчас закончу льда выдавать гигиену и будем далее ехать на Кураховку, ближе к линию фронту, там будем устанавливать жагудивнички. Вот. Ду днем спокойно. Прям очень спокойно. И это же прям вот как-то так напрягает а ночью жестко прилетать. В Краматовске там, где мы живем там с окон, ребята говорят местные, видно, как uh, самолеты залетают и отстреливаются по нам. Такие вот дела, блин. Прекрасно, ну, жалко, ж, жалко, блядь, животных, они ни при чем. Они говорят, нахуй ты бегаешь. Так. Мне что-то жутко стало. Сейчас мы прикр... Сейчас будем прикреплять кормушку. для... А, только... для... Ну, Тут на самом деле очень много кишек и очень много собачек. Тому, Ребята, а, а там пакети ж вам два. Прикріпили ми кормушку, туди засипаємо мишки з їжею. Містить десь два пакети по 10 кілограмів. В принципі, це 20 кілограмів корму. І потім сюди приходять маленькі наші друзі і їдять. Дякую, такой мужчина Спасибо Дмитру, Иди Идея, короче, приехали на старое место, где кормушку Но тут, короче, летает И мы сейчас очень быстренько При... Берялась, что ли, да? Иди помоги, подержи ему Чё ты это? Честно, сердце дело, это нормально если бы не уходила, тогда бы тебе надо было к психотерапевту Вы идти. А? Это выход был. Это значит? выстрел отсюда был. С пушки, вот эти. вот С артиллерией. Да ладно тебе. У меня по жизни так. Так что это нормально. Да конечно. Сейчас, видимо, дали проверять у годовнички. А, так, только что, короче, было в Бураховце, и это очень нас удивило. <coughs> Мы делали ставки, типа, сперли кормушки или нет. Так вот, ни одной кормушки не сперли. А, все, все на месте, все порожние. И поблизу собаки тусуются. Це от все працює, як ми прям задумали спочатку. Так, все як планували. Тому що Одразу. Заїдемо в очірієте, на часів яр по годівнички поставимо. Тут друзі стосуються, це типу, центр, центр міста, мабуть. Зараз ми і тут годівничку присобачимо. А ну, сьогодні немає. 9 квітня. ядерный не, мы ми... не, в этом не в этом не в этом не в этом не в этом Ось, порівнювали гірник, коли ми заїжджали о, минулого разу, ставили годівнички, і зараз, блін, людей гаразно ну, менше стало. Тобто, якщо раніше ми приїжджали, то, типу, тачки цивільні їздили, і людей Дай було, то магазин нас... з речами. Казали, що в 24-му році ніхто відкуди виїжджати не буде. ну, как практика показывает, ну, выезжают, да. выезжали и будут еще выезжать. И неизвестно, что в дальнейшем будет. Да. Мы зараз выехали и заходили еще кормушку стоять, то мы были очень удивлены и приятны, мы реально... даже не ели, мы с рук их кормили. А, что, поучали, что это, ежа. Что это ежа? Да. Mm. Ну так, ставим, тоже такой. магазин заходили? Да, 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 да. Доброго дня. Я думаю, что уже Я думаю, с ничего Я думаю, мы еще одну поставить у вас тут. Mm? Может еще где-то тут одну поставить у вас. Туда дальше, да, проехать. Димон, добрая ты душа человек, да. Пацан рубаха, пацан рубаха. А он, он и бегает. Гродовка, это на пути Кочеретина. Приехали здесь. Будем сейчас устанавливать остаток 6 кормушек. Установим здесь в разных частях города. И поедем уже на Краматорск. Так, заехали в Мирноград. Притулок для тварин. Я сейчас засниму. А как вас зовут? Как, как вас зовут? Александр Анатольевич. Александр Анатольевич, Мы приехали, рассказали про наш проект. Он попросил одну кормушку, так как есть особо злые собаки. И было бы очень удобно установить у них вот такую кормушечку. Также у нас Сосипаем. остался... Угу. А вот Прилепите, поменьше будет. Мы можем вам еще одну. Второй день закончился. Мы все сделали. Все сделали, Димон. Нет, индикатор не поменял. Индикатор Поменять все. Сегодня кормушки все раскидали. Потом раздали гигиену, все поездили нормально. Сейчас в душ и отдыхать.